Каминная двустворчатая дверца модель Pro Prisma эркерного типа 490 на 701 мм размер посадочного места покладки. Без перегородки по центру при открывании, визуализация всего очага с увеличенным поддувом, позволяющим эксплуатацию без дополнительных каналов и притоков воздуха. Плюс система чистое стекло, обеспечивающая чистоту стеклокерамики. Изготовим под заказ, а также по индивидуальному размеру исполнения с одностворчатым односторонним открыванием слева либо справа. Присылайте запросы с размерами на WhatsApp и сможем предоставить именно ваш расчет.